А, Іди обідати. иду. А вы что там, в садочке сегодня? Садочки на луні природи ми постійно любимо. Ой, как красиво. Обидаты, что там вы приготовили, а? Плов, гречаники, Ой, ты, боже мой. клубничка, Ничего себе, и самогонка, что ли, салатики. опять? Самогоночка, вот красивые такие рюмочки, видишь? Ничего себе, Иванович уже... А помидорчики какие. Ничего себе вы тут организовали. Так, Садочки. садитесь. Иванович, спасибо вам за обед. Сейчас будем кушать. Ничего себе. Это мы с матерью загорали целый день, и он Приятно, организовал. приятно. Так, Да. давайте, Виктор Иванович, я поставлю. Аппетита. Садитесь. Да, садитесь, Иванович. Ничего себе. Ты налила уже, да? Да. Ну все, товарищи, А у нас будем? постійно такого, обід такий Да. хорошенький. А як? Давайте. Що ми не заслужили Ну давай, на, Виктор Иванович. на пенсію, щоб такого... Давай, Виктор Иванович. Ну давайте. А что ж делать? Живу, Давайте. живу в волчьей стае, буду по волчьи, значит, жить тоже. Давайте. Будьте Давай. здоровенькие все, крепкие. Давайте, всем здоровья. Викусю еще ждем и с зятем. 4 еще. часа дня или сколько сейчас? Да, Мы уже обед у выпиваем. нас. Ну все, вот пловчик приготовила маманька, котлетки. Вот такие вот дела. Аджичка. Вот. Ну все, будем обедать. Мам, ну что, за любовь? За любовь так за любовь. За любов тільки по повні п'ють, а я? Давайте, чтобы я в этом давай, году Віктор вышла Іванович, замуж. Давай. Боже, скільки років вже? 12? 12 да? лет я О, вже замуж Господи, виходжу. Ліля, вже виходь в цьому році. Ну давайте, до дна. За любов, до дна, щоб була мисля одна. Давай. Во всі года, во всі века, 4-й тост за мужика. Ну, 4-й тост. Давайте. Давай, Ліля маманя, Ніколаївна. а что делать? А Давайте. что, жизнь такова. Да. Да. Президент. Ну, Иванович, за вас. Ну, давайте. Мама, не Спасибі, надо про дорогенькі. политику. І вам теж на здоров'ячку. Иваныч, давайте. Вот мы и пообедали. Иваныч, ну что, 5-й тост? Обедаем же все-таки. Обед затянулся. Иваныч, тост. Ну, п'ятий тост. Давайте вип'ємо за всі віки. Я хочу випити за вас, жінки. Ой, Иваныч. Будьте здоровенькі. давай, Ой, Ура! Ура! Ты-ды-ды-дыщ, ты-дыщ. Ды-ды-ды-ды-ды. Спасибо, Иваныч. Пьемо. От пообідали хорошо.